Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо, тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Спочатку у родині все ясно, хто дорослі, ті батьки, хто малі діти. Батьки розумні, досвідчені та авторитетні. Батьки відповідають за життя дитини, за її безпеку, комфорт та виховання. Батьки приймають стратегічні рішення до повноліття дитини. Дитина живе в межах філософії батьківської родини, опирається на їхній досвід та підсвідомо всмоктує батьківські установки. Схема нескладна. Перші питання виникають, коли дитина досягає підліткового віку. Коли починає формуватись її особистість, ось тоді дитина приміряє на себе перші дорослі ролі. Вона претендує на свою точку зору, стиль поведінки і починає приймати власні рішення. Підлітковий вік є для родини складним, у разі коли до цього, особливо у ранньому дитинстві, не склалося взаємне розуміння з батьками. Коли ж дитина виховувалася у любові та повазі з самого початку, вона може бути інколи незрозумілим для батьків підлітком, але все одно коханим та найріднішим. Підліток це відчуває і платить батькам тією ж монетою. Дорослий вік дитини ще цікавіше. Тепер у родині дорослі всі і батьки, і власна дитина. А це зовсім новий порядок речей. А чи завжди гармонійно складаються нові родинні зв'язки. Це не проблема мами і дочері. Це проблеми е, нравності, государства та намного глубже. Подразковий возраст сюди проблеми. проблеми. Нас ти там, де учиться. выбора молодого человека. Разные понятия, чтобы в них были ну, во времена их и наши. Ну, я считаю, просто треба поставить с ну, пониманием, чтобы мама стала на месте дочки, чтобы все поясняется, все, я думаю, эта семья может понимать все. Я была послушным ребенком, хорошо училась и, в принципе, рано замуж вышла, потом уехала на север, поэтому мне как бы не было возможности с мамой конфликтовать там или ссориться. И... Я її очень любила. У мене мама була найкращий чоловік в світі. І мой муж, моя это самая найкраща женщина в мире. Мої батьки мають окрім нашої квартири будинок в районі. Я прошу його продати, щоб ми жили окремо. Вони не згодні. У чоловіка є трохи грошей, але недостатньо, щоб щось купити. Так і живемо. Батьки, ми, дітей двоє у двокімнатній квартирі. Как пояснити им, уже не знаю. Татьяна 39 років. Ситуация Татьяны очень интересная. Очень часто бывает такое, когда э, взрослые дети, э, зная, что у родителей есть определенные возможности, обращаются к этим возможностям, например, улучшить свои жилищные э, какие-то ситуации или еще какие-то моменты в своей жизни улучшить. Здесь нужно понимать, что эта ситуация она такая многогранная, многослойная. Если апеллировать к юриспруденции, то родители Татьяны являются собственниками, и их личное дело, как они будут распоряжаться со своей собственностью. Татьяна взрослый человек, и она безусловно может обратиться с просьбой к родителям. А родители могут согласиться или нет. И здесь уже ответственность Татьяны. Как она проживает свою жизнь и насколько она готова взять на себя ответственность за свою ситуацию, за свою, за свои жизненные обстоятельства, а не обвинять родителей в том, что у нее не очень хорошие жилищные условия. Никто нам ничего не должен и мы никому ничего не должны. Родители могут жить своей жизнью, дети могут жить своей жизнью. И здесь э, только какое-то открытое сердце и внутреннее желание может быть к тому чтобы родители помогали своим детям или дети помогали своим родителям ни в коем случае нельзя чего-то требовать ни в коем случае нельзя обижаться если родители вдруг не дают чему-то ребенку чего ребенок считает как должное получать от родителей и навертик сейчас сформировалась какая-то острая ситуация так житлом может вот тут Единый шлях ⁇ намахать и сосбудувать какой конструктивный диалог, так и с батьками. Да, безусловно, если родители открыты сердцем, если у них хорошие отношения с детьми, родители помогают детям. Но часто родители не помогают своим детям по причине того же страха, который есть у них внутри. И похоже, что в ситуации с Татьяной здесь такая же ситуация, когда поколение старшее боится лишиться... своего имущества. І этот страх заставляє быть бути по отношению к собственным дітям. Моя мати благала нас із дружиною віддати доньку до школи мистецтв. Тепер часу не маємо. Ми з дружиною працюємо. А мама взагалі не допомагає. Хоч живе у сусідньому домі. Вона ніби й взагалі не бабуся. Дмитро, 33 роки, Харків. В ситуації з Дмитрієм, тут... Здесь... легкое такое сбрасывание ответственности на маму. У Дмитрия есть жена, есть дочка. И было бы хорошо, если бы Дмитрий со своей женой принимал решение, в какую школу отводить ребенка, и будут ли у них возможности ребенка в эту школу водить, уделять время ребенку. И вовсе не нужно надеяться на своих родителей. Получается так, что ответственность за то, что ребенка отдали в школу музыкальную, сброшена на маму, и теперь претензия к их маме, что она не помогает. И опять же в этой ситуации мама Дмитрия не обязана ему помогать, и ответственность самого Дмитрия и его жены чтобы позаботиться о своем ребенке. Но я думаю, что когда в семье хорошие отношения, когда Дмитрий что-то делает для своей мамы, а мама открыта сердцем и к своему сыну, и к невестке, и к внучке, то она бы помогала. Я думаю, что здесь просто нужно поработать над отношениями в семье, над тем, чтобы создать более такую мягкую, добрую обстановку, более такие душевные, сердечные отношения. Напевно, мудро было бы Починати з того, що приймати рішення, зважаючи на власний ресурс, так а не прийняти рішення, тому що на, на цьому наполягала мама, а потім маму звинувачувати у тому, що вона якось не приймає участь у вихованні онуки, так. Да, когда семья принимает какое-то решение, то лучше опираться только на свои возможности и ни в коем случае не опираться на возможности своих родителей или знакомых или друзей. То есть опора на себя – это самое надежное, это то, что всегда сослужит вам хорошую службу. Я завжди вмію знайти спільну мову з людьми, але свекруха це щось страшне. Хоч вона й не поруч тричі на тиждень в нашому домі. І здається, сил я вже не маю. Все ніби не так, Як как влогатый человек, а меньше ей допускать в наше життя? Неля Купьянск. Я понимаю дискомфорт Нели, когда в ее семье три раза в неделю приходит свекровь. И похоже, что Нели это сильно раздражает. И здесь было бы здорово договориться Нели со ее свекровью, чтобы свекровь приходила тогда, когда Нели удобно, тогда, когда Нели ее приглашает. Свекровь может и каждый день приходить к ним в дом, если это комфортно и удобно всем. Если все чувствуют себя замечательно, пожалуйста, приходите в гости каждый день. Но хорошо Нелли почувствовать свое внутреннее состояние. Сколько раз в неделю она готова принять свою свекровь, чтобы с ней не ругаться. И просто свекрови с любовью сказать, дорогая моя любимая мама, приходи, пожалуйста, ко мне раз в месяц. то давайте скажем еще... Потребно вырешивать вопрос напрямую, так не смыкать человека, не шукать каких-то посредников, а напрямую здесь свекровью то сформировать диалог. Не нужно, не нужно искать посредника между свекровью и невесткой. Хорошо выяснять отношения напрямую, с любовью говорить о удовлетворенных потребностях или неудовлетворенных потребностях и обязательно ну, любить друг друга. Ми живемо з моєю мамою. Вона проводить час із донькою після її школи. Вона мене виховала невдахою, і та те саме в голову вбиває, а вважає, що завжди права без підпису. Могу сказать, что наша героиня держит некую обиду на маму, что мама ее не так воспитала. И сейчас в обиде на свою маму за то, что мама не так воспитывает маленькую дочку Тамилу. И здесь уже можно сказать, что героиня достаточно взрослая. Она бы могла сделать определенные выводы. Так, мама меня воспитала как-то не так. И другие люди воспитаны как-то иначе. Я могу у них чему-то научиться. И она может менять что-то в своей жизни, становиться... Там, более мудрой, набираться каких-то новых ресурсов, которых не дала ей ее мама. И здесь же наша героиня может брать на себя ответственность за воспитание своей маленькой дочки и что-то менять поведение ребенка. Допустим, ограждать количество времени, которое ребенок проводит с бабушкой, если нашей героине не нравится то, как бабушка влияет на ребенка. Поговорите с бабушкой, попросите ее, что, пожалуйста, мама, вот это и вот это говори моему ребенку, а вот это и вот это, пожалуйста, не говори. Обо всем нужно говорить, не нужно молчать все обстоятельства, все ситуации нужно обговаривать. Когда мы говорим друг другу о том, что нам нравится и не нравится, происходят чудные вещи. Иногда человек слышит от нас какие-то слова, которые могут быть неприятными, а потом мы говорим что-то приятное, а потом опять неприятное. И вот этот контакт, он настолько важен, что после некоторых ссор Іноді отношения ділуються такими крепкими, такими задушевними. Моя мама, колишня вчителька, мабуть, тому вона лише зауваження робить. Я живу лише для неї, ні піти нікуди не можу, ні запросити кого, бо чую, що я шльондра і забагато перед дзеркалом кручуся. Але у мене лише дім та робота, мені 42 роки. Я її ненавиджу. Без підпису. Героїні в 42 роки тяжело жити своєю мамою. И здесь, похоже, не произошел этот процесс такой своевременной сепарации. И здесь, опять же, ответственность героини, насколько она может постоять за себя, насколько она может своей маме объяснить, что она взрослая, она самостоятельная, она самодостаточная, у нее своя жизнь. То есть здесь как раз момент, когда... Взрослому 42-летнему ребенку нужно отстаивать свое пространство перед своей мамой, настаивать на том, чтобы у нее было больше свободы, больше возможностей, чтобы мама ее не контролировала, чтобы мама не давлела над ней. Вопрос отстаивания своих границ – это самая важная ситуация нашей героини. Когда она сможет за себя постоять, так, чтобы и маму не обидеть, она станет намного счастливее, ее жизнь будет складываться иначе, и она найдет в себе партнера, которого у нее нет до сих пор. То есть, вообще нормально и межи своего собственного пространства. А в 42 года это уже точно нормально, так? Это очень правильно, когда человек отстаивает свои границы даже перед самыми близкими людьми. Причем перед самыми близкими людьми отстаивать свои границы гораздо труднее. И здесь нужно иметь много сердечности, много мудрости для того, чтобы близкого человека не обидеть и в то же время отодвинуть на удобное тебе расстояние. Усвідомлення відповідальності за своє життя це максимально ефективний шлях бути щасливим. Спробуємо сказати собі від мене, саме від мене залежить якість моїх стосунків з мамою. І дивимося, як поступово все змінюється на краще. А ми чекаємо на ваші хороші новини за нашим минулу. Життя ще простіше до наступного понеділка.